каждой профессии нужен свой человек. Если мы скажем, любой мастер своего дела, сварщик, какой-то автомобиль, который чинит, электрик, или же алим, скажем, любая профессия нуждается в человеке, который разбирается в этом деле. А у нас как бывает, я сам свидетель таких случаев, когда ко мне подходили, говорили, у меня сын в школе нехорошо учится, у меня сын в школе там двоечник, давай я учи его в медресе к вам отправлю, пускай он у вас учится, может что-то получится. Ну, понимаете, мы вообще приоритеты неправильно ставим. Понятное дело, что некоторые дети светские знания хорошо не знают, исламские знания знают. Да, в этом никто не поспорит. Но здесь намерение родителей смотрят. Посмотрите, есть отцы, родители, которые детей, вот как бывает же, как медресе считают как отход. Это типа на втором месте. Если человек двоечник в школе, значит его можно в медресе отправить, и там он, иншаллах, алимом станет. Вот намерение у нас. Я хочу обратить внимание именно на намерение человека. А у нас так не должно быть. Почему? Потому что ученые ислама не просто так стали учеными. Они знали и математику, и знали физику, знали и географию. Если мы откроем книгу насчет намаза, определение кибла, как сейчас компаса же не было. Раньше определяли по звездам, определяли по стороне Луны и так далее. А для этого нужна география, нужна все эти знания. Если мы, например, хотим выплатить закат, если этот ваш сын в медресе отучится, не будет математику знать, он будет разве уметь считать? Нет, конечно. Поэтому я не говорю, что кто хорошо не учится, в медресе не отправляет. Нет. Мы должны правильно приоритеты поставить. Если у вас в семье есть кто учится хорошо из детей, его тоже отправляйте в медресе. Если кто хорошо учится, отправляйте в другие профессии тоже. Везде мусульмане должны быть развитыми. Поэтому не ограничивайтесь то, что ваш сын будет именно в светскую сторону или же в эту сторону. В каждой профессии есть свой человек, который разбирается в этом.